Ну що, ми продовжуємо наразі переносимося до міста Полтави, і та команда, яка може абсолютно все, Yes, we can! Полтава! Не паріли в Києві було на попередній грі, але будемо сподіватися, сьогодні все складеться набагато краще. Розказуйте, з чим приїхали до міста Рівного і що приготували. Приїхали чотири чоловіка, підготували мініатюри, підготували тренерів наших, підготували дуже серйозно. Надіємося, що все вийде. І сміх, Нам нужен від одром. Нам дуже подобається сюди їздити, тому давайте продовжати. Рівняни ви чули, потрібно підтримати їх. Як працювалися з тренером? очень классно, нам кажется, ну, мы не расставались ни на секундочку, они были, они нас укладывали спать, будили по утрам, то есть все, кормили кашкой. Думаю, что у нас все получится с ними уже взаимопонимание полностью, сто процентов. Я кому подяковать? Да, мы благодарим наш любимый Болтавский университет экономики и торговли, Алексей Алексеевич Нестуля, ректор наш любимый, наша проректор Оксана Юрьевна Марченко, вам тоже привет особенный. Вот, спасибо вам всем большое, будем не подводить вас, будем держать, держать марочку. Ну все, успехи. Спасибо! Всем привет на сцене Yes Weekend. Да, мы можем. А это вы сейчас просто с английского перевели или перед девушками хвастаетесь? Мы реально можем. У меня есть э, миниатюра. Настя, объявляй. Глупый мужчина не может понять, где правая, где левая рука. Oh, uh -huh. А я так понял, вы на удачу рассчитываете, да? <laughs> Настя, выручай юмором. У меня есть песня о том, как прошел мой первый корпоратив. Uh -huh. Выпила я все вино, что было. Выпила я все вино, что было, И всем кажется, что мне домой пора. И выносят меня, и выносят меня Кричащую пьяную дрянь. Так стоп! Ага, <плес> А почему ты всегда всех останавливаешь? Мне кажется, с тебя вышел хороший гаишник. Никит, закрой рот. Я, я думал, мы туге Закрой рот. А когда мы с тобой гуляли, Никита, я тебе закрытым ртом показываю. Закрой свой рот! Дима, что у тебя? Ничего. Я уже сомневаюсь в правильности. Я уже сомневаюсь в правильности выбора нашего выбора. А я наоборот, когда вы нас выбрали, я стал уверенным. Так что, дядя Сереж, не парься. А это что Шо ты? Никита, ну-ка отдыхни. Я же сказал, этот коньяк за кулисами нам для номера нужен. Какой коньяк? Где коньяк? Я знаю, где коньяк. Так а ну идите все сюда. Мужики, мы даже не в полуфинале, еще обычно выйдете, а? Ну что ж, на сцене интеллигентная, в меру раскрепощенная, слегка постаревшая команда SVKN. Тема игры искусства. Приступим! Сначала представьте, очень глупый экскурсовод. Так а это у нас, это, это как его, это, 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 это... это какой-то мужик? Какой-то мужик, да, какой-то мужик, какой мужик. Ни для кого не секрет, что театр начинается с вешалки. Итак, случай в гардеробе. А, здравствуйте, женщина, можно мне, пожалуйста, курточку? Измите. Извините, но это не моя курточка. Можете поменять, пожалуйста? Забирайте и уходите. Следующий. Вы, вы серьезно? Там же никого нет. Женщина, поменяйте, пожалуйста, курточку. Покажите номерок. Номерок. Хорошо. Добрый наркодилер. <плес> вот вам кокаинчик и вот вам конфетка. Ну, номерок так себе. Вы просили... Вы, вы просили, я показал. Теперь, пожалуйста, поменяйте куртку. Мужчина, я сказала, проваливайте. За мужчину спасибо, конечно. Но она же женская, а я мужчина, поэтому можете... До свидания. Женщина, что это? У вас петельки не было. Я пришила. А это у нас это, это. это как его? Это. Этот. Это, Какой-то мужик на коне. Так, стоп, что ты меня путаешь? Какой-то мужик был там. А это этот мужик на коне! Этот мужик! случая в реанимации. Скальпель. Тампон. Зажим. Маракасы. Все прошло успешно. Мы его зашили. Над бывшим отличником значит суд лишает вас свободы сроком на три года пиш как три как, как три мне нельзя три я отличник мне пять надо какой какой пять искал три все тысяч давайте может я доворую что-то и пять будет Какую да вы издеваетесь, сказал 3, все, тысяч. Подождите, у меня по биологии было 5, по физике 5, по химии 5, а тут в суде 3? Вы мне всю статистику портите. Да меня, меня это не волнует, 3, тысяч. Если не 5, меня мама дома убьет. Так, тогда мы и целых 10 дадим. Так у вас 12 баллов? Ну, да. Тогда мне 12 надо. Ой, ой. Пикап это тоже искусство. Итак, представьте, очень самоуверенный пикапер устроился на работу в Макдональдс. Свободная касса. Ну, в принципе, как и я. Здравствуйте, а можно картошечку по-селянски? Девушка, вы что, берите картошечку фри. Фри это же свободное. Так сказать, никем не занятое. Надеюсь, как и вы. Так сказать, фри картошечка для фри девчульки. Нет, спасибо. Давайте чикен макнаггетс. Ммм, курочка решила цыпочку поклевать. А вы здесь будете кушать или со мной в постели? Здесь, конечно. Ну, я, в принципе, здесь и постелил. С вас 30 гривен. Возьмите. Ваших 200. Извините, пожалуйста, сдача. А сдачу я положу сюда, чтобы напоминала о тебе. смотрели фильмы про Индию, и в Индии, как и везде, есть криминальные районы. Итак, представьте, криминальный район в Индии. Здравствуй, брат! У тебя есть набрать на Киевстар, брат? Или ты мне не брат, брат? Конечно, есть, брат! Держи! В этой песне девушка-оператор поет о том, что у злого Раджи недостаточно денег на счету. Брат, ты меня предал, брат, ты мне больше не брат, брат. A -O -A. A -O -A -O. хотели сказать этим номером в любой непонятной ситуации танцуйте вами была команда «Yes, we can Полтава. Юрий Казачек, Сергей Никонюк. Спасибо большое. Вот такой коммерческий гумор с английским акцентом. «Yes, we can. Юрий Казачек, Сергей Никонюк. Ну і одразу переносимось до оцінок команди за першу частину їхнього виступу. Якось цього разу без вагань. Всі п'ять кулях піднімається догори! Одноголосно. Андрію, не жалієш, що не взяв Полтаву собі, як свою команду. Ні, не жалію Віталька. А знаєш чому? А чому? А що ж було б не конюку і а, Культ товари і північ центр, скоріше всього. Добренько. Дякуємо команді за першу частину, це справді було смішно. Продовжуємо далі. Другою частиною їхнього виступу – стендап від команди «Yes We Can». Здравствуйте еще раз. Недавно решил посмотреть кино, так сказать, приблизиться к искусству. И знаете, что заметил за последние пять лет? В каждом втором фильме играл Джейсон Стетхем. Кто не знает, кто такой Джейсон Стэтким, хотя это очень странно. Джейсон Стэтким — это лысый мужик в черном костюме, на черной тачке, со стволом и постоянно с вот таким выражением лица. Хотя нет, это Дольф Лунгрен, вот сейчас будет Джейсон Стэтким. Но там нет особой разницы. И самое интересное, что в каждом фильме он куда-то едет, кого-то везет, потом всех бьет, потом опять куда-то едет. Такое чувство, что. <laughs> так... Такое чувство, что все сняли один раз в павильоне, и теперь режиссеры мастерски подставляют все в каждый свой фильм. Еще мне кажется, что режиссеры считают его немножко глуповатым, потому что все названия состоят из одного слова: перевозчик, механик, шпион, профессионал, паркер, даже ручку человек сыграл. То есть, чтобы было предельно ясно Джейсону, кого он играет в этом фильме, без вопросов. А давайте представим, если бы Джейсон играл в советских фильмах, например, если бы он играл и полита в иронии судьбы. Мне кажется, он бы пришел домой, застукал бы свою Надю с пьяным Женей Лукашиным, без разговоров, надавал бы ему по лицу, сам бы посадил свою черную тачку, быриком отвез бы в Москву, приехал бы обратно до 12 часов, отпраздновал бы Новый год с Надей, и все. И самый, самый главный плюс не было бы иронии судьбы 2. Или представьте, если бы Джейсон играл в фильме «Любовь и голуби» жену главного героя. Он бы не угрожал, что он скрутит бошки голубям. Он бы просто так и сделал. Притом он бы мог бы сделать это 17 разными способами. Но это немножко сложно. Давайте представим, если бы он играл вместо Леонардо Ди Каприо в фильме «Титаник», Тогда бы Титаник был огромной черной тачкой. И не айсберг бы разбил Титаник, а Джейсон при том своей башкой всех бы спас. Если говорить о Джейсоне Стэтхеме и о Ди Каприо, то Джейсон уверен, что они оба красавчики и оба крутые в актерском мастерстве. И с этим не поспоришь, потому что ни у того, ни у того нету Оскара. Но, если ты захочешь поспорить, помни о том, что Джейсон знает 17 способов, как скрутить голову. Дорогие друзья, любите хорошие фильмы, цените искусство. Yes, we can! Спасибо! Вот таким мастерский стендап Ведь Yes, we can! Снова запускается секундомир. Снова час на роздумы. Кто-то не роздумує. Хтось ще вагається. А час іде. А час минає, час не чекає. Три кульки. І того в сумі 8 балів. Віктор, ну чому так? Чому хлопці ж цікаво про Джейсона Хетхема, 17. Ну, о, було б про когось якогось нашого, я не знаю, про Ляшка, наприклад. Про Бадюка, Просто про Ляш... Боба. Ляшко не голову відкручує там. Та що ти розумієш? Добре, дякую. Команди поки що наразі 8 балів. Команда теж відправляється готуватись до батлу. Дякуємо вам, хлопці, дівчата. Удачі! Якось цифра 8 щаслива для Полтави, здається. Щось тут пороблено. Знову ж таки, батл. Ну, розповідаєте, чого не вистачило. Нет, да, не, все хватало, мне кажется, просто нравятся жюри шутки наши. Вот биатлон очень любят они. Вот, и, и постоянно хотят нас слушать, поэтому они с нами не прощаются. Вот и все, легко все. Я скажу так, один раз взяли на биатлоне, возьмите и второй раз. Так что успехи вам, мы вас верим, вы победите. Мы кидаемся биатлоном. Просто кидаемся биатлоном. Успехов. Спасибо. Спасибо.